А наша рубрика Элементарно набирает обороты. Благодаря ей наши студенты узнают много нового, а мы узнаем много нового о них. Другими словами, мы развиваемся вместе. Здравствуйте! Здравствуйте. ответите Здравствуйте. на несколько наших вопросов. Очень интересные. Давайте, давайте, гости. Хорошо. Какая красавица раз в году наряжается? Елка. Елка. Елочка. Елка. Елочка, моему Какая страна считается исторической родиной елки? А вы... <сесс> mm, хороший вопрос. Россия, Родина? Россия. Возможно, Гренландия, возможно, Финляндия. Финляндия. Норвегия. Филиппины. Нидерланды. <сесс> <сесс> Молдова. Гагаузия. Германия. <сесс> Сколько лет живет елка? <сесс> Не знаю. Много. Но несколько лет. обычно. Пока не срубай. Ну, 60, 50. Пускай будет 460 лет. А что, спрашиваю? Ну, примерно. 100, лет. 200. Очень много лет живет Юлка. Какой есть хобби у Деда Мороза? Хобби? Дарить подарки. Мороз на Викне. Снегурочка. Пить. Наверное, напрягать своих вот этих маленьких гномов, чтобы они детишкам носили подарки. Кататься на сане. Почему снег белый? Почему не желтый? Почему небо голубое? Почему снег белый? Могу... Нет, Почему белый? Я... Почему небо голубое? <связать> потому что он белый. А потому что не желтый. Ну, потому что он, иногда бывает желтый, красный, но в основном белый. Не <связать> знаю, так <-то> задумано. <связать> а -а -а химическая реакция. А потому что он пушистый, он похож на мороженое. Потому что это, не знаю, осадки какие-то. <связать> потому что водичка замораживается в воздухе. Мы а бы а дальше, дальше? дальше? Ну, а когда она заморожена, становится белый. Ага. Вода кристаллизуется. Вода прозрачная. И она белая, не знаю. Ну, это вода, лед, там все это. Ну, вода же прозрачная. Ну, так она замерзает и на фоне воздуха белый. Потому что белый. Потому что белый. Что празднует на Рождество? Новый год. Новый год. А! Рождество! Да, что правда? Ты могла. Рождество. Нарочиня Иисуса Христа. Рождество Христово. Рождество. День рождения Иисуса. Христа. Сколько ему исполнилось лет? Сколько лет исполнилось Иисусу Христу? Ого, не знаю. Да. Несколько тысяч лет. Откуда стало? С момента да. рождения Иисуса Христа прошло. Ну пусть будет 2013. Сколько лет, я он родился? 2013. 2014. Пожелайте нам всем что-нибудь в новом году. Деда, конечно, учебу пожелать Здоровья, крепкого. Ну все, что вы желаете, все самое-самое найдутся. Спасибо. Спасибо. Удачи вам гарных подарунков ялинку ведь дому роза <реш> ну и всякого <реш> добра и китики бывают у Светиным <реш> всем новому году хорошего счастья счастья здоровья и радости а чтобы по всем все сгодилось чтобы все посдавали нормально сессию зачеты и хорошо закончили этот год зачеты а еще кроме сессии зачетов счастье здоровья а еще здоровья Сесія буде гарна, бо я виставлю вам всі, дво, всі вдвоє, і все буде шикарно. До речі, всі порожники, які не здали сесію, вони будуть не допущені до її здачі. Так що готуйтеся. Дякую. Щастя, удачі, людьми, всього особливого хорошого. Надо Ну, успіхом у всьому там. Ну и так далее. Не быть елкой. Да, я желаю не быть елкой. Все, всем, все, всем на да, все. Счастья вам, дети мои. Счастья, хорошего настроения. Счастья. И всего самого хорошего. Чтобы бы купила все гарные подарочки, сделала это я. Я хочу пожелать счастья, наверное, самое главное – здоровья, любви, добра и всего-всего самого-самого хорошего. Самого не попадайтесь и будьте хорошими мальчиками и девочками. Желаю всем, чтобы вы знали, когда елка рождается, сколько лет Деду Морозу, когда срубают снег и всего самого хорошего. Мы желаем вам счастья, здоровья и хороших С Новым Роком! Вываляться в снегу, наесться пончиков. Купити нові маркери для заповнення конспектів на наступний рік. І смотрите дайджест. Да, дивіться дайджест і гарного вам настрою. Па-па! Уже починаючи з наступного місяця, нас з вами чекають деякі зміни. Тепер кожного тижня на нашій сторінці ви зможете знаходити нові рубрики, а також багато цікавої інформації та репортажі з університету Віза. 13 лютого студентське самоврядування влаштовує вечірку для Forever Alone. Знайди свою половинку. А якщо не йдеш, то ми тебе ждемо 14 февраля. На свадьбі вчинська свадьба. Прихидніаді. Що ж, на цьому ми завершуємо наш випуск. Побачимось в наступному місяці. А зараз насолоджуйтесь рубрикою Па-па! все кто тебе хочет. Еще вот. Так давай, присядь. Да. Команда Угудайжест по его моему и оператор Ситолика витает вас с наступающим Новым Роком. Бажаю вам а счастья, да? и здоровья, гарных друзей, чаревных ведущих. Без кого Бо, есть такие недот, парень трахается с девушкой, так и питает. Ты что, девственница? Дурак с ними конкотки. Потерпится. Это Толик, Толик, ломахай ну камеры. Толик снял. Подожди, не уходи. Я Я так Я Присоединяйся к лети. Нет! Занадто родиною? Я не можу розмовляти російською, тому що до мене підійшли. Підійшли! Це Азаровська! До речі, мені випала честь зіграти аж чотири. Чотирьох дверей у стінах університету Україна. Банду геть, хто вкрав, партія регіонів вкрала. Після сесії депресії та зимових канікул.

<ARINC2> давай, давай, давай. Давай. Шалом на стадо. С Новым Годом! Я не буду. С Новым Годом! Вот, а на самом деле, всех с Новым Годом, всем самого большого... Просто всем самого большого... Спасибо. Сколько сейчас нет в лагере? О, да, мы как пчеха. Восемь раз. раз. Пап, меня <свист> <не> обижает. <свист> я не могу ему ничего сделать, он цивилина. Папа. Что это? я Иисуса. А сколько ему лет? Двадцать лет. Покажи нас камеру, у нас камеру. Очень долго. А цветы можно будет подвигать потом? Он разговаривает. Слушайте, вы мне можете сказать, пожалуйста, где история? Наталья Васильевна, да? ты Ну да, смотрите, я сдал все зачеты на 5. Хотя в школе я учился на шестерке. Молодец. Это возможно. Невозможно, возможно. Желаю хорошо сдать сессию на все пятерки, на отлично. А потом отлично побухать, как говорится, и выпить за Новый год и за всех. Удачи, там, жизни, там, ну что там можно пожелать. Денег побольше, телок, ну так и все. Что празднует на Рождество? Данцы с воздушными шарами. Мне надо отдельный кирючек, Давайте ему оденем полувещалутика и полувещалутика. Надо прийти, что празднуют на Рождество? Это подвох какие-то. Рождество? Что? что такое Рождество тогда? Ханука, не знаю. Ханука. Ну блин. Что а такое ханука. Ханука это еврейский новый год. А на Рождество что празднуют? Рождество. А ну Рождество. Рождество, что такое Рождество? Рождение Иисуса Христа Бога Отца. А сколько ему лет исполнилось? Ему. 2014. <связи> Все.